Несколько месяцев назад мы здесь с Александром Льдином проводили испытания первого казака, который был ростом пониже и объемом поменьше, и головой об нем стукались бойцы, когда сидели. Поэтому после первых замечаний здесь у нас присутствует и руководство практики подойдите Да, и инженеры пошла вторая машина, не серийная опытная. И после всех замечаний, которые были сделаны здесь специалистами обкатки, доработали эти, эти первую серийную партию. Это 11 автомобилей, и сегодня мы их передаем в части. И что здесь происходит? В том числе мы договорились о том, что ребята, которые будут эти машины пробовать непосредственно в бою, будут иметь прямую связь с нашими специалистами, со специалистами завода-производителя. Это наш отечественный производитель «Практика», с тем, чтобы иметь обратную связь и дорабатывать. Но на сегодня могу сказать, что у нас в планах до конца года только в Министерстве внутренних дел заказать около 25 таких машин и еще целую серию для Национальной гвардии.